kojoj se svatko vrati. Radio postaja Mir Međugorje. Potražite nas. Jajce 87,8 MHz. Sarajevo i Srednja Bosna 96,1. Dolina Neretve i Južna Hercegovina 98,3. Mostar i Lašvanska dolina 100 MHz. Žepče, Tuzla, Usora i Posavina 100,1. Hercegovina, Split i Južna Hrvatska 101,5 MHz. Bugojno, Uskoplje i okolica 101,8. Rama, Konjic, Sjeverna Hercegovina 104,7. Sjeverozapadna Bosna i Jajce 106,7. Banja Luka, Zagreb, Lika, Bihać, Središnja Hrvatska 107,8 MHz. Satelit. Hvaljen Isus i Marija. Слава Иисусу Христу! Приветствуем всех вас, дорогие коллеги, представители масс-медиа, присутствующие здесь, в зале Святого Иоанна Павла II в Меджугорье, а также всех вас, которые смотрите нас в прямом эфире. Эта пресс-конференция организована по поводу начала 31-го Младифеста, который начинается в Меджугорье под девизом «Пойдите и увидите». Великий интерес масс-медиа со всех
всего мира был проявлен, поэтому конференция переводится на итальянский, польский, испанский, английский, итальянский, словацкий и русский языки. Тема сегодняшней пресс-конференции — это Младифест. И первым к вам обратится апостольский визитатор с особым поручением для прихода Меджугорья, монсеньор Хенрик Хозер. Просим вас, вам передаем слово. Mesdames et messieurs, bonjour. Je vais m'exprimer en une bonne et belle langue française, langue diplomatique. Дамы и господа, приветствую всех вас. Я буду говорить на красивом французском языке. Unième déjà édition du Festival des jeunes à Medjugorje, ça veut dire 31e fois nous réunissons ici les jeunes pour vivre avec eux un moment fort de ce qui est la pastorale à Medjugorje. Мы встречаемся уже 31 раз. Начинается этот международный молитвенный фестиваль молодежи, который относится также к пасторальному окормлению прихода Меджугорья, встреча для молодежи. L'histoire de ces années passées, surtout l'initiative de le faire ici. Et moi, j'aimerais attirer l'attention sur le fait que cette fois-ci, le déroulement du festival sera fondamentalement différent. Отец Маринко Шакота, настоятель, расскажет вам краткую историю всех фестивалей, которые прошли в течение предыдущих лет. А я расскажу больше о том, как в этом году будет проходить фестиваль, который в этом году будет значительно отличаться от предыдущих. Он будет другим в связи с тем, что уже несколько месяцев мы все проживаем время пандемии коронавируса. La formule du festival. Мы размышляли и о том, чтобы полностью не проводить этот фестиваль, но все-таки победила идея о том, чтобы мы проводили его, но изменили основы того, как он будет проводиться. D'autre part, surtout peut-être ça, il y aura la participation virtuelle par les moyens de communication sociale que vous présentez. То, что будет другим, это физическое присутствие молодежи. И также и то, что прибавляется сейчас виртуальная дименсия, то есть будет проходить Младифест более виртуальным образом, и об этом мы расскажем вам далее. Каждый фестиваль имеет свой девиз, свое название, имя. Venez et voyez les paroles du Christ qui sont prononcées en dialogue avec les disciples de Jean le Baptiste. В этом году как тему фестиваля мы выбрали слова «Пойдите и увидите», слова Иисуса, которые Он произнес, когда говорил с учениками святого Иоанна Крестителя. Они спрашивают Его: «Учитель, где Ты живешь?» Иисус отвечает им: «Пойдите и увидите». C'est très exactement adéquat à ce qui est phénomène de Medjugorje. Именно это и соответствует тому, что мы называем феноменом Меджугорья. Concernant Medjugorje et surtout controverses concernant les apparitions. Уже практически 40 лет преобладают различные контроверсии на тему Меджугорья, и они относятся в большинстве к вопросу явлений. Aussi la pastorale de Medjugorje qui, d'une part,
trouvé ses partisans très convaincus. Et de l'autre partie, il y a des gens qui sont des adversaires et qui soupçonnent notre pastoral à certain manque d'orthodoxie. Таким образом, речь идет не только о контроверсиях, связанных с вопросом явления, но также и о пасторальном окормлении. Некоторые поддерживают это, а некоторые очень горячо упрекают нас даже в нашей правоверности. Очень объективным ответом являются именно эти слова «пойдите и увидите». И тогда вы сможете свидетельствовать о том, что вы увидели и прожили сами. De Medjugorje comme un lieu de pèlerinage autorisé par le communiqué de Saint-Siège publié en mois de mai de l'année passée. Došlo je do jednog velikog otvaranja prema Međugorju, zahvaljujući... Произошло большое открытие для Меджугорья благодаря событию, которое произошло в прошлом году. De cardinaux même, de ceux qui sont venus du monde entier. Malheureusement, cette année-ci, nous sommes limités dans cette générosité qui est freinée par la pandémie. В прошлом году у нас присутствовало здесь огромное количество кардиналов, архиепископов и епископов. К сожалению, в этом году наше гостеприимство было ограничено в связи с пандемией. Nous ne savons pas combien de personnes viennent aujourd'hui sur place ici, en passant par la frontière avec leur attestation récente de la négativité du test contre le virus. Donc, nous sommes tout à fait ouverts à les accueillir et à vivre avec eux ce moment fort du festival. В этом году все проходит под знаком открытости, ибо мы не знаем, сколько людей прибудет сегодня, кто сможет пересечь границы с условием того, что они имеют отрицательный, негативный тест коронавируса, поэтому мы все будем видеть в ходе событий. Акцент будет ставиться на вечернюю молитвенную программу в Меджугорье. Des rosaires qui contient avant tout la messe bien soignée, bien préparée, bien développée, et aussi les conférences ou les catéchèses qui seront associées en menant vers l'adoration de Saint-Sacrement. Мы будем молиться молитву Розария, затем Святая Месса, которая является вершиной, центром, которая будет очень хорошо и заботливо, внимательно приготовлена. Далее и лекции по катехизации, и, конечно, в конце будет следовать адорация. Наши исповедальни всегда открыты, конечно же, Люди добродошли. И всегда мы ждем там людей. L'histoire du festival à Medjugorje, je donne la parole au procureur. А сейчас мы посмотрим в прошлое о том, как в предыдущие годы проходили фестивали молодежи, и поэтому хотим предоставить слово нашему настоятелю. Спасибо вам большое, монсеньор. И сейчас даем слово настоятелю прихода. Всех вас приветствую, дорогие журналисты. Здесь в Меджугорье, в зале святого Иоанна Павла II, 31-й Младифест. Это уже само по себе говорит о том, что это является долгой традицией наших встреч, международных встреч молодежи из стран, можно сказать, со всего мира. В предыдущие годы их количество возрастало вплоть до 70 стран мира. U sklopu međugorske duhovnosti
Это является частью меджугорской духовности. Младифест — это духовное обновление для молодежи. У нас есть духовные обновления для священников, для супругов, для организаторов паломничеств, для людей с инвалидностью. В последнее время также и для музыкантов. И существует и духовное обновление для молодежи. Я забыл также назвать, есть такое духовное обновление и для медицинских работников. И именно в этом ключе мы смотрим и на Младифест. Молодежи необходимо духовно обновиться, освежиться, обновить свои силы. И интересно, что на эти фестивали всегда собирается множество молодежи. Несмотря на то, что очень жарко, ничто не является для них проблемой. И в последние годы мы видели, как год за годом все возрастало. В этом году все по-другому, поскольку в связи с пандемией ограничиваются передвижения, поэтому в этом году, возможно, будут только несколько маленьких групп из Польши, из Испании, может быть, кто-то прибудет из Хорватии, а в целом будут в основном участники из Боснии и Герцеговины. Мы приготовили также мы послали письмо также в Министерство здравоохранения и получили от них ответ. И в этом письме они поддерживают, разрешают, чтобы Младифест проходил при условии, что мы будем соблюдать все необходимые эпидемиологические меры. В течение всей этой пандемии мы были очень внимательными. Мы всегда обращали внимание на многие вещи, чтобы постепенно и медленно мы могли открываться для верующих, для их прихода и для того, чтобы они могли собираться здесь. Может быть, даже гораздо более внимательнее, я бы сказал, чем многие другие приходы, мы отнеслись к этому вопросу. Когда состояние улучшилось, около месяца назад, мы сказали, что мы все-таки хотели бы поддержать идею проведения Младифеста, но с тем, чтобы сократить программу, как уже сказал нам об этом монсеньор Хенрик Хозер, основа и акцент будет вечерняя молитвенная программа. Также 2 мероприятия утром, одно на горе Подбордо, 2 августа молитва Розария на Подбордо и окончание фестиваля 6 августа в 5 часов утра Святой Мессой, когда заканчивается вся программа. А в остальном программа начинается с 5 вечера, молитвенная программа, катехизация, одно свидетельство и далее молитва Розария в 19:00, Евхаристия, Святая Месса, и затем соответствующая молитвенная программа каждого дня. Каждый вечер будет что-то другое в программе, адорация, процессия со статуей Богородицы, молитва, медитация со свечами. Также в один из вечеров община Чинакула будет представлять свой фильм. И это то, что касается внешних мер, в которых будет проходить Младифест. Мы обещали Крижану Стожеру из Министерства здравоохранения, что будем предельно внимательны ко всем мерам, и поэтому проведение программы мы акцентируем виртуальным образом через средства масс-медии. Здесь у нас есть такая возможность в прямом эфире, чтобы это проходило через радио, через Facebook, лайвстрим и так далее. Если кто-то будет присоединяться, мы будем от всех просить, чтобы соблюдали эпидемиологические меры. Это то, что я мог сказать вам на данный момент. Спасибо большое. Мы слышали сегодня участников пресс-конференции монсеньора Хенрика Хозера и настоятеля прихода отца Маринко Шакота. А сейчас хотим предоставить вам, дорогие коллеги, журналисты, возможность задать вопрос. Вы можете поднять руку, и я с микрофоном подойду к вам.
zbog prijenosa, evo ipak ćemo i prevoditelja da sve mogu čuti. Для того, чтобы все было слышно в прямом эфире, и для переводчиков мы попросим говорить в микрофон, задавать вопросы. Hvala. Pa evo, Nikola Bačić, BHT1, Mostar. Никола Бачич, Мостар. В связи с тем, что не знаем, сколько будет участников в этом году, мы хотели бы узнать, сколько было людей в прошлом году. Конкретную информацию, если можно. В прошлом году мы, исходя из количества разделенных святых причастий, можем сказать, что количество святых причастий было 66 тысяч. 6 тысяч, значит, могло быть около 40 тысяч, 45 тысяч молодежи, потому что около 80 и представителей 80 стран мира. Есть ли еще вопросы? Ленко Карачич, Хорватское радио и телевидение. Вопрос обращен к монсеньору Хенрику Хозеру. Вкратце, может ли он поделиться с нами, пожалуйста, о опыте Меджугорья в том служении, которое он сейчас здесь ведет? Sur votre expérience à Medjugorje depuis que vous êtes à ce service-là. Votre expérience vécue à Medjugorje depuis que vous êtes ici. Voilà, on me demande quelle est mon expérience de vivre à Medjugorje. Donc, je dois dire que c'est une expérience extrêmement riche. Je suis arrivé pour la première fois ici au printemps de 2017 avec une brève visite apostolique de 2 semaines. Меня спрашивают, какой мой опыт Меджугорья. И я могу сказать только одно, что это очень живой, богатый опыт. Первый раз я прибыл сюда на краткое посещение, которое длилось только 2 недели. De toutes les personnes qui sont impliquées dans la vie courante de la paroisse de Medjugorje, qui englobe aussi ces institutions filles, je dirais, comme Malcino Cielo et les autres, comme par exemple la maison de la radio, la maison de retraite, etc. Тогда в течение этих 2 недель я познакомился с самыми важными делами, связанными с пасторальным окормлением здесь, в Меджугорье, людей, которые находятся в этом служении, также некоторые организации, как, например, Радио Мир Меджугорье, Деревня Матери, Майчино село и так далее. Monseigneur archevêque Luigi Pezzuto. Monsignor nadbiskup Luigi Pezzuto. Монсеньор архиепископ Луиджи Пеццуто, апостольский нунций, также поддержал меня в этом и предоставил мне всю информацию, которая была необходима. J'ai été envoyé pour la 2e fois l'année suivante, 2018, avec un mandat de visiteur apostolique à caractère spécial, ça veut dire résidentiel, avec un programme d'action. После того, как я Godinu dana poslije toga dobio sam mandat. Через год после этого я был отправлен в Меджугорье, чтобы быть здесь постоянно, и получил также указание, мандат, все то, что я должен исполнять здесь, будучи апостольским визитатором на определенное время. Et justement, nous continuons encore de stabiliser certaines situations, de les connaître mieux
et tout vise le développement de la pastorale à Medjugorje. За этих 2 года мы сделали много вещей, которые были доверены нам, и мы продолжаем трудиться над этим, и все идет к цели стабилизировать пасторальное окормление в приходе Меджугорья. Mais en réalité, du point de vue formel, elle reste toujours une paroisse. Nous n'avons ni le titre de sanctuaire diocésain, ni le titre de sanctuaire national, ni le titre de sanctuaire international qui d'habitude est dépendant directement de Saint-Siège. Фактом Меджугорье является то, что оно является международным святилищем, но по праву мы являемся все еще приходом, не имеющих ни статус ни национального, ни интернационального святилища. À partir déjà de l'année passée, le premier élément, évidemment, c'était la présence d'un visitateur apostolique résidentiel, et puis le communiqué qui a ouvert la grande porte d'accès à Medjugorje à tout le monde. Et maintenant, nous devons encore tracer des perspectives de l'avenir. Но ситуация развивается, идет вперед. 2 ключевых момента — это то, что в Меджугорье послан апостольский визитатор, который пребывает здесь, и также и то, что здесь открываются двери для паломников со всего мира, и так шаг за шагом мы продвигаемся вперед. Также важно и то, что здесь присутствует инкультурация. Leur tradition, leur culture, la culture familiale, par exemple, qui est très, très forte ici, mais aussi leur tradition de la piété et de la dévotion qu'ils ont développée au cours des générations passées. Инкультурация — это значит то, что я мог ознакомиться с жителями, местными жителями Герцеговины, их обычаями, традициями. Важным является также и то, что мог ознакомиться с их набожностью, которая развивалась в течение многих столетий. Profiter de la coopération à tous les niveaux. Они приняли меня очень открыто, искренне и сердечно, и могу сказать, что сотрудничество с ними является очень красивым во всех сферах. Я сам родом из славянского народа, и это помогло мне лучше понимать то, что происходит здесь. De ce lieu, de cette paroisse, des pères franciscains, c'est très bien développé. Также могу сказать и то, что хорошо развивается сотрудничество с теми, кто служит здесь, в этом месте, в этом святилище. Nous avons aussi des bonnes relations et rapports avec Monseigneur Ratko Perić, qui est évêque de ce diocèse. Мы также созидали отношения и с монсеньором Радко Перичем, который является епископом этой епархии. Это вкратце мои впечатления. Darko Pavičić, Večernji list. Darko Pavičić, Вечерний лист. Слава Иисусу Христу. Добрый день. У меня 2 вопроса. Первое связано с тем, можем ли мы ожидать какие-то новые движения из Ватикана и Святейшего Престола. И второй вопрос связан с наименованием нового епископа.
du Vatican, du Saint-Père. Мостарско-Нерецкой епархии. Quelles sont vos attentes par rapport à un nouvel évêque qui est nommé pour Mostar, Monseigneur Petar Palic? Связанные с новым мостарским епископом Петром Паличем. Je l'ai déjà souligné, et ça continue. Évidemment, le Saint-Siège, avec sa sagesse, travaille piano ma sano. Я уже подчеркивал то, что отношение Святейшего Престола к Меджугорью является очень позитивным, хорошим, но Церковь, как вы и знаете, постепенно и спокойно движется вперед. Je crois que cette stabilisation sera renforcée aussi par le nouvel évêque qui viendra ici. И можно сказать, что ситуация стабилизируется все больше, и этому поможет и также приход нового епископа. Et c'est pour cette raison aussi j'ai procédé à donner les sacrements de la confirmation cette année-ci. Моя юрисдикция относится исключительно к Меджугорью, и благодаря этому в этом году я мог уделить также и таинство миропомазания. Buenas tardes, soy Jesús García, somos Medios Gosparts, venimos desde España y tengo dos preguntas para Monseñor Hosser. La primera de ellas es... Меня зовут Хесус Гарсия, я из Мадрида, и у меня два вопроса. La primera de ellas es, su misión aquí es eminentemente pastoral, no tiene nada que ver con las apariciones. Ваша миссия является пасторальной и не имеет ничего, не связано с явлениями. Lo cierto es que esta es una pequeña parroquia herzegovina, pero millones de personas están pendientes de ella. Этот приход является маленьким в Герцеговине, но также миллионы людей во всем мире зависят от этого прихода и места. Yo me conectaba por internet a la adoración desde España y había días que había 3 millones de personas pendientes de la adoración, no de apariciones, no de milagros, simplemente de una adoración de una parroquia. Во время пандемии я смотрел вечернюю молитвенную программу из Меджугорья, адорации, и видел, что в это время в прямом эфире вместе со мной находились даже порой 3 миллиона человек, которые вместе со мной ожидали адорации из Меджугорья, смотрели это. Mi pregunta es, desde su experiencia y su sabiduría, ¿qué buscan todas esas personas que se fijan aquí en esta pequeña parroquia de Bosnia-Herzegovina? ¿Qué buscan los millones de personas que vienen a Medjugorje? Вопрос заключается в том, чего ищут здесь, в Меджугорье, все эти люди, все эти миллионы, смотря с вашей точки зрения, исходя из вашего опыта, из вашей мудрости, чего ожидают и ищут здесь все эти люди? D'abord, le problème des apparitions, ça n'entre pas dans mon mandat. Ce sont des autres instances de Saint-Siège qui s'en occupent. Vous avez entendu parler sans doute de la grande commission qui a travaillé pendant plusieurs années sur les apparitions, ce qu'on appelle la commission du cardinal Ruini, et qui a fait une étude très approfondie, et les résultats sont déjà déposés dans les mains de Saint-Père, qui prendra un jour ou l'autre une décision. Mais il faut aussi souligner qu'il y a beaucoup...
Вы знаете, что мой мандат, мои полномочия никоим образом не относятся к вопросу явлений. Этим занимаются другие институции. Наверняка вы знаете, что существует большая комиссия, которую мы называем и которая уже явила свои результаты Святейшему Отцу. Когда Он объявит их, это зависит от Него, но в целом результаты этой комиссии Руини в целом положительные. Jusqu'à présent reconnu, mais pourtant il se développe un culte marial très correct et très juste. Необходимо также выделить и то, что в мире есть много святилищ, на которых происходили явления, которые до сих пор еще не являются признанными церковью, но в которых развивается правильная марианская духовность. Peut être vénérée sur toutes les collines du monde. Я бы сказал, что Дева Мария, Царица неба и земли, ее можно почитать во всех уголках этого мира. Je suis arrivé ici riche des apparitions reconnues de la Sainte Vierge Marie à Kibeho, au Rwanda. J'étais témoin de ces apparitions d'ailleurs. Et donc là-bas, on a procédé de cette façon que l'évêque dit lieu d'abord à autoriser le culte marial à Kibeho, et puis après est venue la décision sur l'authenticité des apparitions. Когда я прибыл сюда, у меня уже был опыт из Кибехо, явлений Девы Марии в Кибего, в Африке, и там местный епископ двигался таким образом. В первую очередь он принял святилище, марианский культ там, и уже потом были признаны сами явления. Des apparitions de Fatima ont commencé aussi en 1981. Явления в Кибехо, которые соответствовали духу фатимских явлений, также начались в 1981 году. Просим вас повторить второй вопрос. Он следующий. Что привлекает такое множество людей к Меджугорью? Они смотрят отсюда вечернюю программу через интернет. Что всех их привлекает? Et aussi, nous maintenons des contacts avec des groupes de prière de Medjugorje dans différents pays. Le Père Curé, la dernière visite qu'il a effectuée, c'était en Corée du Sud. Avant, il était aussi quelque part en Mexique, non? Спрашивает, где был настоятель прихода в последнее время, где побывал. Kazakhstan, oui. Moi, je suis allé à Vienne chez le cardinal Schönborn qui m'a invité, qui est grand partisan de Medjugorje, comme nous le savons. Moi, j'étais... Значит, вопрос, что привлекает стольких людей в Меджугорье, что они смотрят в интернете вечернюю молитвенную программу отсюда. Миллионы людей действительно смотрят в интернете за нами, но не только это. Меджугорье постоянно связано с молитвенными группами по всему миру. Наш настоятель недавно был на острове Мартиник в Южной Корее, в Казахстане, и монсеньор говорит, что и он недавно был в Вене у кардинала Кристофа Шенборна, который также является большим другом Меджугорья. À Toulon-Fréjus, à l'invitation de l'évêque Dominique Ray, qui l'année passée avait eu ici une excellente conférence sur le charisme, il m'a invité, des églises pleines
qui ont réalisé ce programme de Medjugorje, évidemment. Недавно я ответил на приглашение епископа монсеньора Доминика Рея из Тулона, который в прошлом году на Владифесте рассказывал нам, провел прекрасную лекцию о харизмах, и там были полностью заполнены церкви, и содержание нашей программы было меджугорским. Dans une paroisse Notre-Dame d'Auteuil, grande église aussi complètement remplie, à l'invitation de l'archevêque de Paris, Monseigneur Michel Aupetit. Мое последнее посещение было посещение Парижа в одном огромном храме, который называется Нотр-Дам-де-Тей. Я также ответил на приглашение архиепископа Парижа, монсеньора Опити. Spirituelle, comme ces gens dispersés dans le monde, mais aussi veiller sur l'orthodoxie de ce culte qui se développe ailleurs. Все эти посещения очень важны для того, чтобы мы ободрили и остались в контакте с людьми со всего мира, а также чтобы и проверить то, как они проживают эту духовность, является ли это истинным и верным. Успех меджугорской программы исходит из того, что он отвечает на то, в чем нуждаются люди сегодня. Это значит, что важно снова созидать нашу духовную жизнь. Иметь приступать ко всем святым таинствам, также придерживаться учения Церкви. Спасибо. Спасибо большое. Есть ли еще вопросы? Тогда хорошо, мы постепенно можем подойти к завершению нашей пресс-конференции для журналистов. Мы искренне благодарим всех вас. Спасибо и всем тем, которые смотрели нас в прямом эфире. Таким образом, Младифест начинается сегодня вечером в 18:00, молитва и розария в 19:00, святая месса и торжественное открытие. В прямом эфире вы можете смотреть всю программу Младифеста через наши медиаканалы «Медиа Мир Меджугорье» и также в прямом эфире на официальном сайте medjugorje.hr. Программа из Меджугорья переводится на итальянский, польский, английский, немецкий, испанский, словацкий и русский язык. А также будет переводиться на венгерский, арабский, китайский, корейский и славянский язык в сотрудничестве с друзьями Меджугорья. Каждый вечер перед программой мы будем посылать вам ее на хорватском языке, а на остальных языках найдете на официальных каналах. Спасибо вам и всего доброго.